Раннее утро в тихом квартале Сиэтла начиналось спокойно. Маленькая мастерская на углу выглядела заброшенной, табличка выцвела, стены покрылись пятнами ржавчины. Внутри Алекс Грей с закатанными рукавами склонился над старым мотором, руки в масле. Тишина, запах машинного масла и одиночество стали частью его жизни. День за днем он чинил сломанные машины, зарабатывая лишь на самое необходимое, и возвращался в пустой дом, где никого не было. Он думал, что так будет всегда. Но внезапно жизнь вмешивается. Глухой стук двигателя прервал тишину улицы. Алекс поднял голову и увидел старую зеленую машину, медленно останавливающуюся у мастерской. Из нее вышла женщина лет 50, опираясь на трость. Серые волосы слегка завивались, а лицо отражало годы усталости и боли. Каждый шаг был борьбой, но она шла дальше. Алекс понял, это не просто еще один сломанный автомобиль. Женщина наблюдала за ним с тихим достоинством. Он начал осматривать мотор и понял, что запчастей почти не найти. Она жала трость, лицо побледнело. Алекс предложил помощь, не требуя оплаты. В ее глазах отразилась смесь удивления и благодарности. С этого дня их жизни изменились. Алекс начал экспериментировать, создавая устройство, которое могло поддерживать ногу женщины после долгих лет боли. Старые детали и подручные материалы превращались в каркасы с пружинами, закрепленные ремнями. Постепенно устройство становилось способным вернуть женщине свободу движения. Она приходила каждый день, помогала держать детали и даже подсказывала идеи, которые удивляли Алекса. Когда устройство было готово, он осторожно закрепил его на ноге женщины. Она сделала первый шаг, затем второй, и впервые за много лет шла без трости. Слезы радости наполнили ее глаза. С каждым днем устройство улучшалось, шаги становились все увереннее. Мастерская Алекса превратилась в место, где из старого металла создавались новые возможности. Люди, считавшие себя ограниченными, снова вставали на ноги благодаря его изобретениям. Город узнал о механике, который превращал лом в чудеса. А каждый вечер, вытирая руки и глядя на улицу, Алекс вспоминал женщину, которая изменила его привычный мир, показав, что даже из обломков рождается что-то прекрасное.